Трек с Макса Коржа. Два часа назад. Yeah. 800 просмотров? Йоу. 800 просмотров за два часа. 32 комментария. На канале 1.5 ляма. Ладно. Ну, давайте заценим. Холодное утро, просыпаюсь, глядя из окна на этот мир. Он чернее пыли, кто-то видит в этом гордость, кто-то возможность, а я лишь вижу море могил, вижу море могил. Пацаны уходят, не дыша, строим на небеса. Там нет нации, не спросят паспорта. Как остановить мне это, ведь разбужена голодная богиня война. Война. Холодное утро, сует туман. Все, что невозможно вернуть, принимай. Все, что наших сил предпринимай. Толкаются привод от дна. Они не знают сами, какова будет цена. А людям мы найдем выход, не сомневаюсь. Огромное облако, огненные клубы поднялись из земли, расправляя крылья. Все те, кто позвали ее глупой ненавистью, осознали, за кем-то пришла. Политики, блогеры, комменты, отмены, война, ты их прости. Они ведь пошутили, но поздно. И тут откупаться все подхватились, а земле нужны лишь тела. Блять, не понимаю некоторые слова, бит перегружен, басуха наваливает. Текст непонятно, блин, что вообще говорит. Холодное утро, сует туман. Все, что невозможно вернуть, принимай. Все, что в наших силах, предпринимай. Принимай. Те, кто нас толкаются, привод от дна. Они не знают сами, какова будет цена. А летели, найдем выход, не сомневайся. Раскаялся за это. Сколько положили судеб. Выбивай себе место. Сон кидает в то безоблачное лето. Где мы все еще люди. Просыпаюсь, гляду из окна на этот мир. Он чернее пыли. Кто-то видит в этом гордость, кто-то возможность. А я лишь вижу море могил. Вижу море, война. Я хочу, чтобы все набрали силы искренне это остановить, чтобы это остановилось. Но, увы, здесь пока слишком много тех, кому уже и не нужно ее конца. Холодное утро строит туман. Невозможно вернуть, принимай. Все, что в наших силах, предпринимай. Принимай. Ведь те, кто нас толкаются, привод от дна. Они не знают сами, какова будет цена. А людям мы найдем выход, не сомневай. Бля, не знаю, я многое не понял из этого трека. Опять же говорю, басуха перегружена, блядь, ничего не слышно. Не, его предыдущий трек был лучше, на самом деле, чем этот. Это такое, типа, не знаю. Не знаю, не знаю, как, не знаю. Не знаю. Пойдет, пойдет. Но басухи что-то много навалил, реально.